fucking shit. Боровуха 1 и Новополоцк. Хрю. Вот такие у нас приездки. Сегодня 19 число первого месяца 25 года. Лосиная стежка, первый забег в этом году. Ребята организовали Северный ветер. В прошлом году здесь участвовал. Туда болел очень сильно. Тогда такая хвороба везде ходила. Еле-еле там получил больничный, потом больничный меня закрыли, на следующий день побежал в лосиную стежку. Такой кашель меня бил. Но зато после пробежки никакого кашля поправил. Ща. Вот и сегодня у нас, ну правда сегодня здоровенький, все нормально. Приехал на лосиную стежку, получается. Сегодня тут ребята нам всем обещали новые медали. Медали должны будут в форме пиццы. Сегодня кусочек пиццы получить свой первый. Бегу 6 километров, минимальная для начала. На стоянке, как всегда, места нету, машины поставить фиг где поставишь. Вот, пришлось поставить сбоку. Ну, место нашел. Приехали мы втроем с молодечью, у нас зарегистрировались. Мы. Вот, ну что тут у нас? Кстати, погода офигенная. Если тут буквально на все дни было какое-то пасмурное, дождь моросил, такая ерунда стояла. Сегодня у нас солнышко. Сегодня, конечно, бежать будет вообще круто. На улице -1. Вот. Так что тут надо сейчас немножечко размяться, растрястись. Ехать сколько было? 250 километров получилось. От дома до места УОР. Училище Олимпийского резерва, тут нарисовано везде. Анна Соло здесь тренировалась. И везде машины. Зарегистрировался, 6 километров. Что тут нам дали? Дали водичку, как всегда, Red Bull. Дали целую кучу булавок. Никто не говорил, что булавки у них уже не будут выдавать. Булавки, пожалуйста, батарейку. Целых 3 гематогена. Ничего себе. Расщедрились. Как. Ну круто, приятно. Вот такой стартовый пакет. На втором этаже тут можно подняться в детская комната. Круто. Здесь отдыхают. Октябрь. А на первом этаже идет толпучка, люди регистрируются. Продается, кстати, лосиные стежки, мерч и все остальное. Red Bull получим потом. Игрушечки. Да, прощать нету. Маечки. Такая медальница под новую пиццу. Вот так вот сделаны раздевалки. Здорово, Тарас. Здорово, как здорово. оно? Нормально. В ожидании? Конечно. Это то же самое. Смотрю, такие интересные раздевалки с такими дырками, тут, блин, можно ходить, все подзыривать. Здорово, дружище. Слушайте, не узнать, помолодел. Помолодел?
Ты вообще как зверь. Вчера пробежался, сегодня продолжаешь? Нас сегодня ждет экшен. Сказали все невлагостойкое, ниже пояса снять телефон аккуратно. Будет много воды. Ничего себе. Да, сказали А такое. ты сколько бежишь? Ну, вот, через полчаса побежим. Короче, ясно. Ну, блин, я телефон, так я не знаю, я так в руки его обычно. Ну, смотри. Будем пробовать. Пакет какой-нибудь бери. Ну, Говорят, не много говори, воды. надо перестраховаться. Ясно. А ты что, без камеры? Все в кармане. Ясно. Все с собой. Мне просто интересно, думаю, такие раздевалки интересно, с дырками, блин, понимаешь? Ходишь, если ты немножечко не такой, то можно заглянуть. Ну, не говори уже. Все, давай увидимся. Знакомые везде, это вообще приятно, круто. При регистрации девчонка выдавала номер, говорит, а вы без бороды, говорит. Я говорю, да, вы правильно все заметили. Вот, скоро у нас старт, пока здесь греемся. Надо пойти посмотреть, как там все организовано. Иду на место старта. Посмотреть, ну, как всегда, знакомая наша арка такая крутая, через которую уже не один раз мы забегали, блин, и финишировали через эти арки. Ребята вообще круто на Элпас, на лосиной стежке. Они тут так все организовывают обычно. Четко так. Все такое крутое, блин, не знаю. Сейчас пока людей немного. Они сегодня почему-то разнесли старты. Я стартую вроде в 12:20. 11 километров стартует в 12:10. Поэтому как и такое будут раздельные старты везде. Знаменитый их черный лось. Все это дело у нас тут проходит уже второй день. Вчера был первый день, да, должны были быть ночные. Кстати, ночной забег был. Смотрел по видосам, круто финишировали лидеры с факелами. А должны быть еще. Вчера еще должен быть на гонке на лыжах. Но судя по тому, что снега, конечно, вообще нету, лыжные гонки были отменены. Ребята сказали, хотите будете, можно забрать деньги, а можно просто перенести свой слот на какой-нибудь старт, другое время. Вот интересно. Смотри, катаются на лыжах. Здесь чуть-чуть насыпано снега, и вот биатлонисты, я так понимаю, тренируются. Вот, сделано снега ровненько на какую-то дистанцию. Вот, поехал по кругу. Бегуны бегают по беговым дорожкам, а биатлонисты бегают по дорожкам из снега. Вигвам стоит, а также можно погреться. Решил сделать разминочку. Разминочка, это интересно. Биатлонная трасса по горочкам. Такие горки везде. Вообще такой разминка трейл получается. На улице -1. Немножко за руки берется, ветра нету. Пока погода классная. Мне кажется, офигенно должно быть. Вот бежим. Бегу вверх. Представляю, как здесь на лыжах гонять. Да еще убегать от каких-нибудь домрачевых и еще остальных. Но ребята с утра сегодня уже организовали детские забеги. Дети побежали. Сейчас должны быть награждения. Вот. То есть целый день в процессе. Одни бегают, другие прибегают. Потом награждают. 15-30 розыгрыш лотереи. Но лотерея такая условная. Там будут какие-нибудь разыгрывать напульсники, головные повязки. То есть квартиры с автомобилями. Это вам не Евроопт. Идет награждение детское. Вот так вот сестренкой он поднимается на пьедестал. Вот здесь молодцы, дети уже все пробежали, награждают. Вот такие красавцы. Карапузы. У нас стоят на пьедестале. Может быть, зашел разминочку размялся, руки все-таки прихватывают. Вроде бы -1, а так как-то так прохладновато. Обычно дети все ждут очень сильно награждения. Вот столько людей на награждении находится, поддерживают. Парни!
можно сползать с пьедестала, а мы Здесь переходим готовят еду. к девчонкам, юниоркам. Опять Это много будет мальчиков. еда от Насти. Вроде бы здесь они сотрудничают с таким поваром Настей. Или вроде я, если не путаю, вроде бы так. То есть потом после забега можно купить покушать. Вот. А кормить обычно будут. Точнее, чем кормить? Дадут просто перекусить какое-нибудь яблоко с бананом. Если, конечно, не стало все хуже. Вот такие у нас. Короче, у нас получается старт. Старт через минут 15, наверное. Нет, через 20. Перед забегом надо обязательно в туалет сходить, облегчиться. Блин, как всегда, целая проблема с сортирами. Один туалет, раньше писсуар был рабочий, а теперь писсуар тут написано, что сломано. Стоят такие очереди, что девчонки, Будьте что внимательны, мальчишки. будьте осторожны. Будут Это места с готовится уже водой. стартовать. Но с водой будут места Две под финиш. дисциплины, У старт. дистанции шорт и у дистанции элит будет снег. Снег вы найдете на маяке. Вроде бы он еще там не сошел, там Это будет будет две снег. дистанции 11 километров и 22 километра. Это все ребята. Будем надеяться, что все обойдется без всяких травм. Ребята, после финиша, если кто-то сходит с дистанции, обязательно подходим в финишную палатку и говорим, что вы сошли. Потому что ночью были ребята, которые не подошли, и мы их потом долго искали по лесу. Чтобы этого не произошло сегодня, давайте мы этого делать не будем. Раз мы хлопаем. Раз. Раз. Оп. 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 Хорошо, отлично, супер. Все проверили шнурки, все проверили. Бегут ли они с номерами? У Лощака вот номера уже не вижу. Стежка, полночный ветер. Остается немного времени. И обратный отсчет. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, начали! Вот такая череда спортсменов отправляется у нас на дистанцию. Аплодируем их и провожаем. Дальше, дальше, дальше. Умнички, умнички. 22 и 11 километров стартовали. Убежали 10 минут. Через 10 минут наш старт. Тех, кто бежит 6 километров. Мы open trail. Так что интересно. Ну, интересно, тут рассказали, что в этом году добавили 2 дистанции новые. Одна какая-то будет Заячья поляна, будет проходить в Логойске. И будет себя представлять, там какой-то будет ночной забег еще будет. И за ночной забег будет по горнолыжной горке. Я так понял, типа царь горы, но туда вверх-назад. Сказали, что это будет небольшая дистанция. Ну, что-то ребята придумают новое. Так что 10 минут до старта надо, чтобы не мерзнуть, решил немножечко пробежаться, разогреться. По горочкам потусить. Ну и на старт. Значит, вы будете бороться за годовой кубок лосиной стежки. И получите в конце кубок. Чемпионы, победители получат кубок в конце сезона. Многочисленно было 22,11. Так что я хочу вас поздравить с этим замечательным праздником спорта, праздником бега, Элтпас, полночный ветер. 3, 2, 1, старт! Open Trail стартовал на дистанцию 6 километров. Мы вас будем ждать на финише. Давайте, умнички, умнички. Тебя в жизни все не так, ты попался в сеть, с
9 до 6. Заряди себя, заряди других так, чтобы выбить все 10 из 10. Если все попса, если твой удел от стола до кровати, от сиди до эти, не смотри назад, наведи прицел и давай, давай 10 из 10. Если пулеметом сердце бьется в груди, перезагрузись, перезарядись и добавь еще 10 из 10. Финиш показалось 7 километров на часах. Вначале было все как обычно. Обыкновенный трейл. Лес, горочки, овраги, горочки. Такой, ничего сложного не было. Запомнила, что был дым покут. Мы его проезжали раньше на велосипедах, когда ездили. Супер, прекрасно. Его пришлось забежать. Ну как-то забежать? Половину забежать, половину пройти. Моисея встретил. Мы его догнали, но он десяточку бежал. Дядька такой в возрасте, такой в теле, а всегда берет по десяткам носится. Потом что? И было самое вкусное, это то, что добавили под конец грязь. Грязь была такая, что это пипец какой-то. Такая холоднющая вода. Вся ты растоптали, чуть я по колено провалился. Ну, зато это... Сейчас сразу теперь одеться. Зато такая была изюминка. Прям перед самым финишем. Видимо, специально сделали, чтобы с мокрыми ногами не бегали. Медалька. Вот она, часть пиццы. Часть пиццы Elk Pass. Северный ветер. Ну вот она заработана. Такая тяжеленькая. Мне в этом году даже медали больше нравятся, чем в прошлом. На обратном пути. На обратном ничего нету. Так что, блин, круто. Вообще офигенно. Такой, блин,
трейл, да еще с болотом, да с холодным. Вообще. Блин, это надо чувствовать, надо участвовать. Это вообще офигенно. Класс. Выражение можно подобрать всем людям, которые прошли этот этап сегодняшний. Второй этап Кубка Лосиной тропы, Лосиной стежки. Напоминаем, что работает зона подпиток, напоминаем, что работает зона отработки, выброса зарядительной энергии при помощи энергетического... Пару слов походивший, уже отдохнувший, отдышавшись о трассе. Вообще трасса очень классная получилась. Встретил ребят, с которыми бегали я за Искру десятку. Сам из Борисова, вам привет. Тоже говорят, зашло. Трасса такая ненавязчивая, она не приедается. Нету этих, как, допустим, у Бизона сплошные подъемы. Тут были подъемы и спуски. Такая, ну, веселая трасса, просто вообще офигенно. Насколько я так не очень отношусь к трейлам нейтрально, то тут, конечно, зашло офигенно. Потому что есть знакомые элементы, то же самое Уздым Покут, который раньше ездил на велосипеде. А теперь смотрю, забегаю, оно, ну точно ж оно, такой длинный затяжной подъем. Там вообще круто. Вот, потом и в конце, конечно, это было болото. Я думал, что будет обыкновенно просто пробежка. Лес, там, овраги, как передавали, что будет немножко сыро, влажно. Думаю, ну, немножко там промочим мы ноги. Ну, не по колено. Вот и все финишируют, и у всех одни разговоры. Какая грязюка была офигенная под конец. Мы-то вот грязь преодолевали, стояли куча народу, дети кричали там, давайте правее, левее, левее, правее. А там уже без разницы, правее, левее, там только прямо. Ну и, соответственно, мы по одному кругу пробежали, которые бежали шестерку. По факту зачтено 6,5 километров. Ну, я как бы вроде бы нормально с собой доволен. Пробежал, у меня 6,5 километров, получилось 42 минуты. Для меня нормально. 10 минут отстал от третьего места. Ну, так что первый этап зашел, конечно. Вот самое интересное, что начинал бегать с АРФ, с музеем РАН, и там было болото. Вот если бы не это болото, может быть, так бега не зашел. Там зашло вот именно это болото. И здесь опять же оно болото. Я бегал в тапках, которые у меня не жестко завязаны шнурки, а как шнурки резинки. И я чувствую, что болото засасывает мои кроссовки. Я думаю, сейчас будет босиком, как прямо в первый раз. Это какая-то ностальгия. Ну, ногу там подвернул, в смысле, ногу поджал, все вытянул. Ничего не потерял, только приобрел. Удовольствие, кайф. Ребята пока стартуют, точнее продолжают бежать. Те, кто бегает 22 километра, они бегут двумя кругами. Вот, видел Олега, который мой ровер, пробежал такой веселый на позитиве, как всегда, побежал на второй круг. Я свою шестерочку получил, покайфовал. Мне кажется, такой трейл приносит только одно удовольствие. Нашими ребятами не забываем, что... После забега всем дают Red Bull, который крыляет. Гадость, конечно, но вроде как восстановление сил. Что такое Red Bull по сравнению вот с этим? Вот это я понимаю. Восстановление калорий.